Сегодня мы в гостях у народного художника Республики Ингушетия, члена Союза художников Российской Федерации, члена Союза журналистов Российской Федерации, автора ингушского герба Руслана Алимовича Ильдиева. Повод очень интересный. Мы случайно узнали, что он работает над такой своеобразной репликой старинной ингушской мебели. И сегодня мы хотим, Руслан Алимович, чтобы вы рассказали вот об этих прекрасных изделиях. Вот с чего начать, думаю, наверное, с того, что мне рассказывал еще мой дед, это 60-е годы. Он выходец из селения Кошки, это селение выше селения Эрзи, и там он лет 35 прожил, оттуда переехал на плоскость, место тогда называлось Курпе, еще называют его Галгай-Курпе. Это не верхний, не нижний Курп из Кабарды, а относится рядом с Каскимом, относилось еще к Чечено-Ингушетии. Сегодня это селение относится к Северной Осетии. Живя в Курпе, он часто ездил в горы, там у него много родственников было. И вот многое мне рассказывал. Сегодня у нас пошел разговор за мастеров того времени или до того времени еще, что в горах у нас работали люди, делали мебель, делали посуду, еще, может, много чего, что мы сегодня не будем упоминать. И вот, вспоминая эти рассказы, разговоры с своим дедом 60-х годов, мне как-то посчастливилось или познакомиться с одним человеком, Евлоев Ахмед из селения Галашки. Он мне прислал 4 бруска, вот этих 4 дуба, и была у меня мысль сделать 3 кресла и стол. Но исходя из своих прежних воспоминаний, я не стал делать стол круглый. Вспомнил название шукат. Шу – это название стола или столешницы, кат – это чаша. У нас не было такого четырехугольного стола, не было ни стола, ни стульев на 4 ножках, так как места там неровные, не то, что сегодня по уровню выложена плитка или кафель, и только на 3 ножках мог стул или стол стоять, не качаясь. Выпиливался брусок из поперечины, вот прям посередине выпиливалась, ну, скажем, около 10-12 сантиметров пластина, и делался круг, обтачивался все, внутри выбиралось. То есть даже сначала делали столешницу, в центре оставляли место для чаши, из чаши выбирали, значит, так, чтобы получилась чаша. Вот это Вытачивали тоже. вот столешница, продолжение в монолите, все это. Делали чашу выборкой. Ну, бывало, по-моему, с крышкой, без крышки. Все это называлось, состояло из 2 имен, из 2 названий. Шу – это стол, столешница, кат – это… Сегодня, когда я спрашиваю даже у стариков, они не могут сказать, что такое шу, что такое шукат. Некоторые даже говорят, что это хорошо накрытый стол, но это близко к пониманию вот этого названия, но не точно. Шукат – это стол и чаша. А вот когда
чаша и стол обильно у нас говорили, и сейчас говорят шукат, хотя не знают, что такое сам этот стол, как представляется. Сегодня вот этот дуб, он стилизован под тот называемый шукат. То есть ножки там были обычные 3 ножки, ну, скажем, в диаметре 5 сантиметров, 4 сантиметра. По диагонали, в диаметре, если брать, где-то до 90 сантиметров вот этот стол приходился на несколько человек, на 5, был поменьше, на 3 человек. Тут же были стулья пониже этого стола, тоже на 3 ножках они. Это, если приходил гость, его сажали в комнату, специально для гостей у нас комната такая была. Это отмечено, что только у ингушей была специальная комната для гостей, называлась хэшца. И в эту комнату, когда готова была приготовленная там еда или что-то, заносила женщина, обычно невестка или сестра, или домохозяйка, заносила этот стол, ставила стол. Сюда же потом заносились продукты, то, что будет угощаться, чем будут угощаться гости. В чашу обычно ложили галушки. Мы их называем халтамыш. А по кругу перед каждым гостем была деревянная тарелка вот, и деревянная чаша наподобие сегодняшней пиалы. Ни керамической, ни фаянсовой, ни другой металлической посуды не было. Вот это мне рассказывал дед. И касаясь этой мебели, а кто ее делал? Делали, говорит, обычные горцы, мастера были, семьи работали. Брали в основном липу, из нее вырезали чаши, блюдца, большие блюда были для замеса там мучного изделия, еще чего-то. Все это в основном ложки, те же другие инструменты, все из дерева делалось. Все, тогда, говорит, деньги как таковые не были в ходу. И расплачивались в основном баранами. Ну, по тем временам считалось, что все эти изделия, они дорого стоили, и не каждый мог себе часто позволять вот это все менять или закупать. Труд был ручной, и в основном инструменты какие могли быть? Это стамеска, молоток, топор, ножовка какая-то, пила. И был инструмент, мы его скребком назовем, а ингуши называют его гам. Выкоребывали, допустим, изнутри, там чашу делали, что-то внутренности из этой древесины вынималось. Ну, инструменты сами же точили, и все это шло как бы на продажу. Сегодня очень редко такую мебель, то есть я уже говорил о посуде, такую посуду редко увидишь, в домах она не осталась. В основном такая посуда до сих пор была обнаружена в солнечных могильниках. Они разных размеров, разных назначений. То есть я хочу что заметить, как бы, в каких бы условиях народ или любой народ не жил, он находил возможность сделать необходимое, нужное в хозяйстве, в жизни. То же самое делали ингуши. Вот то, что касается шукат, вас это заинтересовало, музейных работников? Ну, это правильный вопрос. То есть время подоспело, потому что многие, уже даже не молодые люди, не могут объяснить значение названия вот это шукат. Я вот как могу, как мне передалось это от моего деда, попробовал объяснить вам, что это такое. И в то же время я указываю на то, что этот стол не натуральный шукат, это стилизованный, вот у него ножки совсем другие. И больше это делается, ну, не для продажи, а так для памяти, для своих внуков, для детей. Им это было интересно. А без кресел никак шукат не мог существовать. Теперь я считаю, что объяснил вам
почему и что называется у ингушей шукат. Е гант ласки эрси адла кресла духа, ер тамадын диадас, ер турды, турж дахке лаца разными хуиш тейпар. Ер маржи, ер арвольи, тигри, хайбды сунгас, штхос ходилыш подлокотник, я опус кей возбы, кей балж возбы. Ер боевой щит адуху солярный знак латыш. Ер цон правый рукава, хацгала адла заместитель хулер тамади. Хац хэш хавай оз вахкавар хуа гошалава сиг замах чадиаган дад. Цик цакка хамдахт указывает, деш рядовой личный состав алишил ждус. Утамадрандыч хача ухаш бирш ерсадияхаш, ах ерсадияхаш вери барыш. Ах захватир я да олаждар аз хадияхаш сади. Да кускух это ж аз бирш рандыждыр. Вот можно их снять. Очень интересно. Алда латунца. Алда орел лёхан кал барьёжен. Орел лёхан ачеж. Вот этот дуб, вернее, вот эти 4 чурбака мне прислал Евлоев Ахмед. Он его спилил в Галашках где-то высоко на какой-то горе, на гусеничном тракторе доставил и прислал мне как подарок. Из этого самого такого большого в диаметре чурбака я сделал стол, называем его сегодня шукат. Из трех других чурбаков 3 кресла. Дуб этот, когда материал привезли, я начал считать кольца, насчитал больше 140. То есть 140 лет как минимум этому дубу. Ну, судьба его сложилась таким образом, что сегодня он здесь. Будем хранить его по возможности как можно долго. Может и 100 лет, может и 300 он простоять, если быть аккуратным и ухаживать за ним, то есть не мочить, покрывать лаком, просто беречь. Вещь, я бы сказал, дорогая. Руслан Алимович, спасибо вам огромное за такой интересный экскурс в историю ингушского народа. Дал рясхил, он дал бедал беркативол, хабох, хавахр, дал мугжвол, дал ишмувол, хатхун. Дал рясхил, люба, хай бог беж, хай фил духов юалыш сэгги, сом грязу хавулка алейлича. Цигден, ер бог би безер емехтик хавох езер ялчу. Сейряз, кычан духрязу вацар сом, хон отказ дат тихадуай, мычхандуай, дахкар мелахылчын. حور ديران خسق مال مدرياسوك حد صعيه وجمو خسق مال لامبوش باب مياهي شو حد ياخر سون ديك خير دخان. دال راسخي مبركو.